слова. Тихо снег ложится, за окном зима. Чудо здесь вершится и зажжет сердца. Пусть улыбки ваши в этот зимний день будет счастье нашим и подарком всем. Льются звуки жизни, счастье и года, озаряя мысли светом Рождества. В то время, когда ангелы пели, на поле были пастухи. С неба ангелы слетели. Это не твой стих, Нестор. Постучи. Давай, Нестор громко умеет и рассказывать. Давай, с неба. Ангелы светлые с неба слетели, людям страдающим песню пропели. Люди не плачьте, а беды от слез, всех нас избавит младенец Христос. Пастыри должны пойти, слава Божия. Проповедовать народу по спасению, вести. С неба. Небо ангел нам явился и сказал: Христос родится. Мы пойдем Христа прославить и вас праздником поздравить. Пошли они поклониться Христу. Ну вот, с востока идут мудрецы. И что-то в руках несут. Много мудрецов. Мы собрали караван, чтоб к царю царей прийти, Богу славу вознести. Чтоб к царю царей прийти, Богу славу вознести. Указует свет во мгле, царь родился на земле. Мы к царю царей придем и ему преподнесем. Ладан, золото и смирно, чтобы в духе кротко мирном царствовал он среди нас и людей от смерти спас. Царствовал он среди нас и людей от смерти спас. Смотрите, смотрите, вот эта звезда, что привела нас по пустыне. Скажите, мы точно попали туда? Здесь знают о Божьем Сыне. Дороги нас к правильной цели ведут. Мы слышали ангелов пение. Нет, это не ангелы, дети поют и славят Христово рождение. Во хвальне вещи сон разгадан, открылся Бог своим рабам, и с миром золото и ладан мы принесем к его ногам. Все выходят теперь, Видите, у него крылья, хоть заметили? Да, и крылья у него красивые. 3, 4. Моя песенка проста, о рождении Христа. В бедных яслях он родился, зачем ко мне явился. Всех прийти.
привета. Это праздник для каждой семьи. Рождество — это воля Бога. Это новое в небе звезда. В жизни вечной прямая дорога. Это хлеб и живая вода. Рождество — это праздник мира. Примирение людей с Творцом. Пусть сердца откроются шире в этот праздничный день пред Христом. Христос в Иудее родился когда-то, рождение его было чудно и свято. Хоть так незаметно он в мир появился, пастух той страны перед Богом склонился. И ангелы пели чудесные псалмы, и звездочка путь мудрецам указала. Волхвы принесли дорогие подарки, и небо зажглось и сиянием ярким. Откроем же шире для Господа двери, чтоб в сердце он жил, а не в мрачной пещере. Я не знаю, зимой и летом, который день календаря был первый праздник в мире этом. Рождень для Господа царя, но знаю я, что в Вифлееме родился он, Спаситель мой, и далеко же ныне с теми, кто стал на путь его прямой. Мое сердце словно свечка, день и ночь горит. Я люблю тебя, овечка, Бог мне говорит. Кто со мной, тем не скучно, идет их вечный рай. Я пастух твой, будь послушна и не убегай. Я немного умею писать, но совсем не умею читать. Наверное, что праздник настал, человек Иисуса Христа. Как я верю тому, что Христос людям малыш спасен принес. Хорошо, что к чем пришел, кто идет, что хорошо. Хорошо, Птичка, например, хорошая. Ну ладно. Да. Птичка такая. Зелеными крылышками. Тихо, тихо. Все, подарки вижу еще. Сошел Христос на землю, оставил небеса, чтоб согреть любовью холодные сердца. Оставил небо славу, чтоб нас обогатить, чтоб бедный и богатый мог с Иисусом жить. В загоне для овечек приют себе нашел, за грех людской на муки в смирении пошел. Родился Искупитель и Бога человек, ему хвала пусть льется отныне и вовек. Кто еще готовил стихов? Лена, давайте. В один из дней календаря, какой не знаем мы, в последнее число декабря или в начале января, не стало больше тьмы. И прежде чем зашла заря, настал последний срок. Прежде чем зашла заря, настал последний срок. Знак рождения царя, Христа лежащего в ислях, Господь звезду зажег. Сбылись пророчества любовь о судьбах всей земли. И те, кто верил в Иисуса, вместе и обрели. Ксюша. И в этот день календаря
мороза холода. Мне рождение царя напомнит о звезда. Спасибо, Отче, за Христа, за счастье Рождества. Твоя святая чистота и у нас теперь жила. Кто еще из детишек, Ваня или кто-то готовили? Все, поем песенку, и нас оставать. Так, 3, 4. Звездочки в небе сияли над Эквилинской землей. Поле стада мирно спали, всюду был мир и покой. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям страдающим в мире помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему, Христу моему. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям страдающим в мире помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. Ангелы в свете небесном славу слагали Христу, но в домах было тесно, и Он родился в хлеву. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям страдающим в мире помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему, Христу моему. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям страдающим в мире помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. В маленьком детском сердечке Он поселился, Иисус. Ты пастырь моя овечка, в небе с тобой быть стремлюсь. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям страдающим в мире помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему, Христу моему. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям страдающим в мире помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. На этом наш небольшой праздничный концерт закончен. Может быть, кто-то еще готовился, хочет прочитать? А то одни дети отдуваются. Хочется поблагодарить эти дети. Спасибо, Христос, возрастайте в вере ко спасению. Спасибо, Христос. Вы согрели больше, чем чай. А теперь подарки. Это не четко знаю. Золото занесли. Она спокойно.